когда у вас садится батарейка, у вас есть шанс оценить его помощь, да, взяв в руки пилу, ручную вещь. Вот, ну, батарейки подходят от Makita, поэтому кто пользуется аккумуляторным инструментом от Makita, тому проще.
Все-таки газосиликат это удивительно интересный материал. Я понимаю, что потом еще все подработаю как бы шпаклевкой, штукатуркой, потом шпаклевкой. Но как бы получать уже почти готовый. Ну, а вот сюда сейчас наложим шпаклевку. Да, и эти все загрунтуем и покроем первым слоем штукатурки, для того, чтобы он сосался и последующий слой уже точно не полопается. А если за один раз сделать, то могут быть трещинки. Поэтому сначала мы покроем на первый слой. Без перфуголка, без ничего, просто примерно выведем. А здесь мы сделаем вот такой вот полукруг. Хопа. Это еще наискосок, наверное, подрежем. Короче, посмотрим. Ну, здесь должен быть такой полукруг еще. Тянусь. Время уже вечер. Пришлось лампочки включить. Не знаю, насколько будет все видно хорошо, но ладно. Если ты думаешь, что я знаю, что я делаю, то это не так. Единственное, что я краем уха понимаю, это надо дать какую-то основу, да, положить. То есть вот арматура, тут сетка. И как-то сейчас на это все наложить гипсовые штукатурки, но я и песка добавил. Вот. Только потом уже пытаться с этого что-то вылепить. Вот. Так что сейчас пытаемся нанести раствор, неважно каким способом, по возможности поровнее. Добавленный гипсовую штукатурку уменьшает текучесть материала, поэтому нормально видите. Много замесил, поэтому сейчас тут еще наложу основу. А завтра уже будем марафет наводить. При таких свиньях как ты сам становишься. А я и в цари записаться могу. Да. Кто тут, к примеру, в цари крайний? Никого? Так я первый буду. Я не раз был повержен искону. Пожелай мне удачи, всех благ и мир дому. Звонкой тишиною, в молчании сколотом, где не раз брел по снегу непонятым. Небеса птицам и ветрам здешним. Лишь земля злится на снося грешных. Люди выдумывают новый мир, но здесь выстоит лишь тот, кто не забыл, что счастье оно